Читаем. Вот благовестие, которое мы слышали от Него и возвещаем вам. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен, праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если говорим, что мы не согрешили, то представляем Его лживым, и слова Его нет в нас. Аминь. 아멘. 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. Аминь. 아멘. 제가 오늘 이 말씀을 여러분에게 전하고자 하는 이유는 어떻게 하면 우리가 구원의 확신을 가질 수 있을까 하는 고민 때문입니다. Я сегодня решил поделиться с вами с этим словом вот для того, чтобы заиметь нам очень твердую уверенность в спасении. 성경은 우리에게 복음을 통하여서 우리가 이미 그리스도 예수 안에서 함께 상속자가 되었다라고 증거합니다. Библия свидетельствует, что мы через благовестие об Иисусе Христе уже стали сонаследниками обетования во Христе Иисусе. 성경은 우리에게 복음을 통하여서 우리가 이미 그리스도 예수 안에서 함께 지체가 되고 함께 약속에 참여한 자가 되었다라고 증거하고 있습니다. И она говорит нам, что мы уже стали через благовестие членами единого тела Иисуса Христа. 그런데 우리에게 이러한 확신이 없습니다. Но почему же нет у нас такой уверенности? 어떻게 하면 이러한 확신에 도달할 수 있을까요? Как нам достичь такой уверенности в самом деле? 요한 사도는 이러한 확신에 이르기 위해서 아주 중요한 방법 한 가지를 알려주고 있습니다. Апостол Иоанн открывает нам очень важный способ обретения уверенности в спасении. 그것은 바로 사귐이라는 것입니다. Это есть общение. 우리 요한일서 1장 3절부터 4절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 1 Иоанна, 1 с 3 по 4. О том, что мы видели и слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами, а наше общение с Отцом и Сыном Его, Иисусом Христом. И сие пишет вам, чтобы радость ваша была совершенна. Аминь. 여러분, 사도 요한은 자신이 누린 사귐에 대해서 소개하고 있습니다. Друзья, апостол Иоанн вот делится вот с той радостью, которую сам наслаждался. 바로 하나님 아버지와 그의 아들 예수 그리스도와 더불어 사귀는 것입니다. Он имел общение с Богом Отцом и Его Сыном Иисусом Христом. Вот откуда радость Его. 사도 요한은 이러한 사귐이 우리의 기쁨을 충만하게 한다라고 증거합니다. И он говорит, что радость наша будет совершенна, да, вот именно через общение такое. 여기서 기쁨이 충만해진다라는 것은 구원의 확신이 넘치도록 있게 되었다라는 것을 의미합니다. Радость будет совершенна, это значит, мы преисполнимся уверенности в своем спасении. 그러므로 구원의 확신이 임하기 위해서는 사귐이 있어야만 합니다. Следовательно, для того, чтобы мы могли иметь уверенность в спасении, мы должны иметь и истинное общение. 우리가 하나님과 더불어 사귐이 있어야 합니다. Именно с Господом Богом самим общение. 그렇다면 우리가 어떻게 하나님과 그의 아들 예수 그리스도와 함께 사귐을 가질 수 있을까요? Как нам действительно достичь такого общения с Богом Отцом и Его Сыном Иисусом Христом?
요한 사도는 이러한 사귐을 갖기 위해서 빛 가운데 행하라라고 증거하고 있습니다. Для того, чтобы иметь такое общение, Иоанн призывает нас: ходите во свете. 자, 빛 가운데 행한다는 것은 첫 번째로 자신의 죄를 고백하고 드러내는 것입니다. Что такое ходить во свете? Это, во-первых, всегда признавать свои грехи и исповедовать их. 요한일서 1장 7절부터 8절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 1 Иоанна 1, 7 по 8. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, и истины нет в нас. Аминь. 아멘. 빛 가운데 있는 자는 죄를 안 짓는 자가 아니라 죄를 숨기지 않는 자입니다. Итак, ходящий во свете – это тот, который не скрывает свой грех, а не то, что не согрешает. 어둠 속에 있는 자와 빛 가운데 있는 자의 차이는 죄를 지었느냐 안 지었느냐가 아닙니다. Не в том разница между ходящим во тьме и ходящим во свете. Согрешает он или не согрешает. 죄를 지은 자는 어둠 속에 있는 자이고 죄를 안 지는 자는 빛 가운데 있는 자 그런 뜻이 아닙니다. Не так, как мы думаем иногда, что ходящий во тьме, он согрешающий, а ходящий во свете, он никогда не грешит. 어둠 속에 있는 자는 죄를 숨기는 자입니다. А здесь вопрос стоит так: ходящий во тьме – это тот, который скрывает грехи свои. 그러나 빛 가운데 있는 자는 자신의 죄를 솔직하게 고백하고 드러내는 자입니다. А ходящий во свете – это тот, который искренне признается в своих грехах и исповедует их. 누가복음 18장 9절부터 14절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем от Луки 18, 9 по 14. Сказал также к некоторым, которые уверены были о себе, что они праведны, и уничижали других, следующую притчу. 2 человека вошли в храм помолиться, один фарисей, а другой мытарь. Фарисей, став, молился сам себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот мытарь. Пашусь 2 раза в неделю, даю 10-ю часть из всего, что приобретаю». Мытарь же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо и, ударяя себя в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику». Сказываю вам, что сей пошел оправданным в дом свой более, нежели тот, ибо всякий, возвышающий сам себя, унижен будет, а унижающий себя возвысится. Аминь. 네. 예수님은 바리새인과 세리의 기도를 비유로 말씀해 주셨습니다. В своей притче Иисус приводит пример молитву фарисея и молитву мытаря, которые пришли в храм. 바리새인은 성전에서 기도할 때 세리와 함께 기도하지 않고 따로 떨어져서 기도하였습니다. Фарисей демонстративно стал вдали от этого мытаря и молился. 이 мо습은 바리새인은 자신이 세리와 같지 않다는 것을 보이기 위하여서 한 것입니다. Для того, чтобы всем видом своим показать свою, знаете, неискреннюю набожность, что он отличается от мытаря. 그는 먼저 하나님께 자신이 다른 죄인들과 같지 않음을 감사하였고 특히 따로 떨어져 있는 저 세리와 같지 않음을 하나님께 감사하였습니다. Он, стоя перед Богом, стоя в храме, говорил Богу о том, что все-таки он лучше, чем этот мытарь, и он не грешит, да, как прочие наподобие этого мытаря. 그리고 하나님 앞에 자신의 금식과 11조를 자랑하였습니다. И хвалился прилежностью своею в посте и десятине. 여러분 여기서 우리가 주목해야 할 점이 있습니다. И здесь мы должны обязательно отметить важный момент.
바리새인이 거룩하신 하나님 앞에 자신이 의롭다고 생각할 수 있는 이유가 무엇일까요? С чего это взял фарисей, что он предстоит перед Богом, перед святым Богом, и он праведный? 그것은 근본적으로 그가 빛이신 하나님 앞에 서 있지 않았기 때문입니다. Дело в том, что он в действительности не стоял перед Богом светом, 자신의 더러움을 전혀 볼 수 없었기 때문입니다. и поэтому он не мог видеть в себе всякую, да, вот скверну. 사실 그는 빛이신 하나님 앞에 서 있는 것이 아니라 어둠 속에 있었던 것입니다. Фактически он ходил не во свете, он пребывал во тьме. 그것도 자신의 죄를 한 가지도 발견할 수 없는 아주 캄캄한 어둠 속에 있었습니다. Притом кромешной тьме, что он ничего в себе, никаких грехов в себе не мог увидеть. 이러한 사람들이 자신의 구원의 확신을 위해서 갖고 있는 생각이 하나 있습니다. И всегда есть такое шаблонное мышление в этом вопросе. 다른 사람과 비교하는 것입니다. Это сравнение себя с другими людьми. 하나님과 나를 비교하는 게 아니라 다른 사람과 나를 비교하는 것입니다. Не с Богом сравнивают себя, а с другими людьми. 다른 사람과 다른 자신의 мо습을 근거로 구원의 확신을 가집니다. И находя себя лучше, да, других, вот на этом основываясь, он считает себя праведным. 다른 사람과 다른 자신의 모습을 근거로 자신이 하나님의 백성이요 구원받은 성도라고 생각을 합니다. И ссылаясь на то, что он лучше других, он считает, уверен в том, что спасенный и является членом Божьего народа. 그래서 이러한 사람들이 꼭 하는 행동이 있습니다. И обязательно вот из такого неверного мышления проистекают характерные ну, поведения, поступки людей. 그것은 다른 사람을 비난하는 것입니다. Это осуждение других. 그들은 다른 사람을 비난하기를 좋아합니다. Они с удовольствием осуждают других. 그래서 다른 사람을 비난함으로 자신이 그들과 다르다는 것을 항상 나타내려고 합니다. И осуждая других, они пытаются доказать, что они, да, вот преимущественно лучше этих людей. 다른 사람을 비난함으로 자신의 의로움을 드러내고 자신은 구원받았다고 생각하는 것입니다. И хваля собою, они пытаются доказать, что они праведники, потому как получили спасение. 여기 바리새인은 세리를 비난하면서 자신이 스스로 의롭다고 믿고 있었습니다. И фарисей это тоже, уничижая этого мытаря, вот гордился своей самоправедностью перед Богом святым. 반대로 세리는 성전 앞에 가까이 가지도 못하고 멀리 서서 있었습니다. А мытарь же, наоборот, да, стоял в самом дальнем уголке притвора, даже не смея подойти к святилищу. 세리는 감히 눈을 들어 하늘을 쳐다보지도 못하고 다만 가슴을 치며 말하였습니다. Мытарь же, даже не смея поднять глаза на небо, ударяя себя в грудь, говорил: 하나님이여 불쌍히 여기소서 나는 죄인이로소이다. «Господи, помилуй меня, яви свою милость грешнику». 여러분, 세리는 자신의 죄를 숨기지 않았습니다. Друзья, здесь мы видим, что мытарь не скрывал своих грехов. 더 정확히 말씀드리면 세리는 자신의 죄를 숨길 수가 없었습니다. Если выразиться точнее, то никак не мог этот мытарь скрыть свои грехи, 왜냐하면 그는 빛이신 하나님 앞에 서 있었기 때문입니다. потому что он на самом деле стоял перед Богом светом. 그가 바리새인과 다른 점은 그가 사람 앞에 서 있는 게 아니라 하나님 앞에 서 있다는 것입니다. И здесь отличие в том, что не как фарисей, а вот как действительно грешник настоящий стоял перед Богом. 그래서 자신의 죄를 숨길 수 없었고 그래서 자신의 죄를 고백하고 드러냈던 것입니다. И поэтому он даже не пытался, да, вот прятать свои грехи. Он, да, вот чистосердечно каялся в них. 주님은 바리새인이 아니라 세리가 하나님 앞에 의롭다 하심을 받았다라고 말씀하셨습니다.
Господь Иисус провозгласил, сказал, что именно мытарь пошел оправданным перед Богом. 여러분, 바리새인이 과연 세리보다도 죄를 더 많이 지었을까요? Как по-вашему, друзья, грехов у фарисея больше, чем у мытаря? 그렇지는 않았을 것입니다. Дело, конечно, обстоит не так. 바리새인이나 세리나 하나님 보시기에 둘 다 죄인이었을 것입니다. Что фарисей, что мытарь, одинаково грешники в глазах Бога. 그럼에도 주님이 세리가 하나님 앞에 의롭다 하심을 받았다라고 말씀하신 이유가 무엇일까요? Тогда по какой причине Господь сказал, что именно мытарь пошел оправданным домой? 그것은 온 세상의 죄를 위하여 화목제물이신 온 세상의 죄를 위한 화목제물이신 주님이시기 때문에 그렇게 말씀하신 것입니다. Иисус сказал на правах того, что именно Он является жертвою умилостивления для того, чтобы простить все грехи этого мира. 하나님 아버지는 예수님을 온 세상의 죄를 위한 화목제물로 세상에 보내주셨습니다. Бог Отец отправил Иисуса на эту землю, чтобы Он стал жертвой примирения для устранения всех грехов мира. 그런데 죄가 없다고 말하면 그 사람은 하나님을 거짓말쟁이로 만드는 것입니다. Если вдруг говорят, что нет, не имеет греха, то это они выставляют Бога лжецом. 세리는 빛이신 하나님 앞에 숨기지 않고 고백하였습니다. Мытарь же здесь, не скрывая ничего от Бога, да чистосердечно исповедовал свой грех. 그러므로 죄를 위한 화목제물이신 주님이 그를 하나님 앞에 의롭다 하심을 받았느니라라고 말씀하신 것입니다. Именно на этом основании Господь Иисус, жертва примирения, провозгласил праведным мытаря. 이처럼 빛 가운데 행하는 자는 첫 번째로 자신의 죄를 숨기지 않는 자입니다. Следовательно, именно ходящий во свете не будет скрывать свои грехи. 두 번째로 빛 가운데 행하는 자는 남을 정죄하지 않는 사람입니다. Во-вторых, ходящий во свете, этот человек никак не будет судить других. 자신을 죄인이라고 고백한다고 해서 그것만으로 빛 가운데 산다라고 단정하기가 어렵습니다. А вообще трудно, определить хождение во свете на основании только одного признания человека. 우리는 다 자기가 죄인이라고 말합니다. Мы же все признаем себя грешниками. 만나서 얘기하면 나는 다 죄인입니다라고 고백합니다. И в разговорах легкостью говорим, я грешник. 또 기도할 때 보면 수많은 죄를 지었습니다라고 기도합니다. И в молитвах своих тоже изрыгаем прямо многочисленные грехи свои. 그렇지만 그렇게 말로 고백한다고 해서 그 사람이 진짜 자신의 죄를 드러내는 사람인지는 알 수가 없습니다. Но одними словесными признаниями человека невозможно определить, действительно ли, истинно ли покаялся этот человек. 그럼 무엇을 보고 알 수 있을까요? Как тогда можно определить? 다른 사람을 정죄하는 것을 보면 알 수가 있습니다. По тому, осуждает он другого или нет. 다른 사람을 정죄한다는 것은 자기 자신을 모른다는 것입니다. Судить другого – это значит не знает самого себя. 예수님이 누구 때문에 십자가를 지셨습니까? Ради кого Иисус принял на себя крест? 예수님은 바로 나의 죄 때문에 나의 죄를 위해서 십자가에 죽으셨습니다. Иисус умер из-за моих грехов на кресте. 그것을 정말로 믿는 사람이라면 다른 사람을 정죄할 수가 없습니다. Кто по-настоящему верит в эту истину, тот не станет судить других. 나의 죄가 얼마나 큰데 다른 사람을 정죄할 수 있겠습니까? У самого такие грехи, как смеет он осуждать других? 다른 사람을 정죄한다는 것은 자신의 죄를 아주 작게 본다는 것입니다.
Если он судит другого, значит, он увидит в себе свои грехи маленькими и незначительными. 예수님 비록 나의 죄로 인하여 죽긴 하셨지만 그럼에도 자신의 죄는 다른 사람들보다 아주 작다라고 생각하는 것입니다. Соглашается человек с тем, что Иисус умер из-за его грехов, но в любом случае его грехи, да, намного, как говорится, меньше или мизернее. 이것은 자신의 아들을 화목제물로 주신 하나님 아버지의 계산과는 전혀 다른 계산인 것입니다. Такой расчет человеческий далеко не подходит расчету Бога Отца, который отправил на эту землю Иисуса Христа в качестве жертвы примирения. 마태복음 18장 23절부터 25절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем Матфея 18, 23 по 25. «Посему Царство Небесное подобно царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, переведен был к нему некто, который должен был ему 10 000 талантов. Как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его и жену его, и детей, и все, что он имел, и заплатить». 주님은 만 달란트 빚진 자의 비유를 통해서 우리의 죄가 우리의 생명이 아니고서는 갚을 수 없는 아주 큰 죄임을 알려주십니다. Иисус, напоминая эту притчу о 10 000 талантах, говорит, что ничем в этом мире невозможно оплатить за наши грехи, разве что нашей жизнью. 그런데 우리가 다른 사람을 비난한다면 자신에게 있는 아주 큰 죄를 보지 못하고 있는 것입니다. Когда мы судим других, это значит, мы никак в упор не видим свои грехи. 우리의 죄를 위해서 하나님이 얼마나 큰 희생으로 우리를 용서하셨는지를 보지 못하는 것입니다. Человек не видит, какой ценою Бог простил все грехи нам. 결과적으로 우리가 다른 사람을 비난한다면 그것은 그리스도의 희생을 매우 가치 없는 것으로 보고 있는 것입니다. В конце концов, такое отношение умаляет, да, крестную жертву Иисуса. 하나님은 우리가 얼마나 많은 죄를 지었는가를 보시기보다는 우리가 얼마나 솔직하게 우리의 죄를 숨기지 않고 고백하는가를 보십니다. Бог не ведет счет нашим грехам. Он смотрит, насколько мы искренни и каемся в грехах своих. 우리는 지금 육신을 가지고 살고 있기 때문에 죄의 유혹과 충동에서 벗어날 수 없습니다. Мы живем, имея плоть, и поэтому мы подвергаемся всегда соблазнам и вожделениям. 예수 그리스도 안에서 거듭났어도 육신은 여전히 육신이기 때문입니다. Хотя пережили возрождение во Христе, но плоть-то остается плотью. 하나님은 우리에게 다른 것을 요구하지 않습니다. Бог не требует от нас чего-то сверхъестественного. 오직 우리의 죄를 숨기지 말고 고백하라는 것입니다. Бог Отец хочет, чтобы мы не прятали грехи свои, а каялись в них. 그래서 다른 사람을 비난하기보다는 용서하라는 것입니다. И Бог учит, чтобы вместо того, чтобы судить, прощать людей. 그러므로 빛 가운데 행하는 사람은 다른 사람을 비난하지 않은 사람입니다. Следовательно, ходящий во свете не будет критиковать и судить других. 이처럼 빛 가운데 행하는 사람이 하나님과 사귐이 있는 사람입니다. Точно так же, именно ходящий во свете имеет общение с Богом светом. 자신의 죄를 숨기지 않는 사람이 하나님과 사귐이 있는 사람입니다. То есть не скрывающий грех свой, он и есть ходящий во свете. 남을 정죄하지 않는 사람이 하나님과 사귐이 있는 사람입니다. Кто не судит других, и есть ходящий во свете. 세 번째로 빛 가운데 행하는 사람은
다른 사람을 사랑하는 사람입니다. В-третьих, ходящий во свете, он умеет любить других. 요한일서 2장 9절부터 11절 말씀 함께 읽겠습니다. 1 Иоанна 2, 9 по 11. Кто говорит, что он во свете, а ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете, и нет в нем соблазна. А кто ненавидит брата своего, тот находится во тьме, и во тьме ходит, и не знает, куда идет, потому что тьма ослепила ему глаза. Аминь. 여러분, 사람은 빛이 있어야 눈으로 무엇인가를 볼 수가 있습니다. Друзья, вот обязательно нужен свет, чтобы было видно. 빛이 밝고 크면 우리는 눈으로 잘 보게 됩니다. Вот мы хорошо видим глазами своими, когда свет, да, вот яркий. 그러나 빛이 없으면 우리는 눈이 있을지라도 어둠 속에서 아무것도 볼 수 없게 됩니다. Если нет света, значит это тьма, и поэтому, хотя глаза у нас зрячие, не можем видеть ничего. 그런데 여러분, 하나님의 빛은 사람 몸 밖으로부터 오는 것이 아니라 우리 내면으로부터 나오는 것입니다. Друзья, свет, которым озарил нас Господь, да, вот сияет не извне, вот через тело человека, а изнутри, да, через душу человека. 하나님 아버지께서 우리 마음속에 계시는 예수 그리스도를 통해서 우리 마음으로부터 하나님의 빛을 비추어 주시는 것입니다. И этот свет, который зажег Отец Бог в наших душах, да, вот через Иисуса Христа, Он излучает свет свой. 만일 우리 마음으로부터 하나님의 빛이 나오면 우리는 마음의 눈이 밝아져서 세상을 제대로 볼 수 있게 되는 것입니다. И когда этот свет прямо прорывается через нас, да, вот, и излучает, да, вот свой свет, то наши глаза становятся прозорливыми, и мы можем видеть все, что происходит, как должно. 그래서 어디로 가야 할지, 어디를 가지 말아야 할지, 무슨 말을 해야 할지, 무슨 말을 하지 말아야 할지 밝히 볼 수 있게 되는 것입니다. И благодаря этому мы можем знать, куда нужно или нельзя идти, что нужно или нельзя говорить. 그러나 우리 마음으로부터 나오는 하나님의 빛이 없으면 우리는 어둠 속에 있게 됩니다. Но если вдруг мы не имеем этого света, то мы будем находиться во тьме. 그래서 우리의 마음의 눈은 어둠 속에서 아무것도 제대로 볼 수 없게 됩니다. И наши глаза, хоть зрячие, они ничего не увидят во тьме. 그래서 무엇을 해야 할지, 무슨 말을 해야 할지 전혀 모르게 되는 것입니다. Из-за этого мы не знаем, как себя вести и что нужно говорить. 그렇다면 우리 마음속으로부터 오는 하나님의 빛은 무엇일까요? Итак, в чем заключается свет, который светит в наших сердцах? 그것은 바로 사랑으로 나타나는 진리의 빛입니다. Это свет истины, который вот исходит от Бога. 우리 요한일서 2장 1절부터 2절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 1 Иоанна 2, 9 по 11. «Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая пред Отцем от Иисуса Христа, праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но и за грехи всего мира». Аминь. 아멘. 여러분, 우리 마음속에 심겨진 진리의 빛이 무엇입니까? Итак, что это за свет, который, да, вот сокрыт в наших сердцах? Свет истины. 바로 우리의 죄만이 아니라 온 세상의 죄를 위하여 화목제물로 죽으신 예수 그리스도입니다. Это есть Иисус Христос, который стал жертвою умилостивления не только ради нас, наших грехов, но и грехов всего мира. 화목제물로 죽으신 예수 그리스도의 빛이
우리 내면 속에서부터 비추고 있는 것입니다. И вот этот свет Иисуса Христа, жертвы умилостивления, светит в нас. 그 빛은 우리의 죄를 낱낱이 드러내는 빛입니다. И этот свет всегда, да, вот помогает нам обнаружить свои грехи. 이 빛 가운데 거하는 자는 자신의 죄를 숨길 수가 없습니다. И ходящий в таком свете, он не сможет прятать свои грехи. 이 빛 가운데 거하는 자는 다른 사람을 정죄할 수가 없습니다. И ходящий в таком свете, он не будет судить других. 그리고 이 빛 가운데 거하는 자는 다른 사람을 용서하게 됩니다. И ходящий в таком свете, он непременно будет прощать людей. 그리고 이 빛 가운데 거하는 자는 다른 사람을 매우 귀하게 볼 수 있게 됩니다. Еще ходящий в таком свете будет дорожить людьми. 화목제물로 죽으신 예수 그리스도의 빛 안에서 우리가 행하면 서로 사랑으로 나타나게 되는 것입니다. Если мы будем вот, любить друг друга, то вот этот свет, который в нас проявляется. 그러므로 사랑하는 자는 하나님의 빛 가운데 행하는 자입니다. Следовательно, ходящий во свете – это есть человек, претворяющий Божью любовь. 여러분, 우리 마음속에 비추고 있는 이 진리의 빛을 감추지 맙시다. Друзья, ну давайте не будем прятать драгоценный свет истины, который зажегся в нас. 그 빛은 우리의 죄를 숨기지 않음으로 비추는 빛입니다. И этот свет будет излучать свой яркий свет тогда, когда мы не будем прятать грехи свои. 그 빛은 우리가 서로 비난하지 않음으로 비추어지는 빛입니다. И этот свет будет освещать, вот, когда мы не будем судить других. 그 빛은 우리가 사랑함으로 비추어지는 빛입니다. И этот свет всегда ведет, да, вот, людей к миру. 제가 사는 동네에서는 낮에 복음을 전하는 사람들을 자주 볼 수가 있습니다. В квартале, где я сейчас живу, я часто на нем вижу людей, проповедующих на улице. 길거리에서 찬양을 부르며 선물과 전도지를 나누어 주는 사람들이 많이 있습니다. Многие воспевают прямо на улице, раздают подарочки и карточки пригласительные. 러시아에서는 이처럼 길거리에서 전도하는 것이 불법이라고 들었습니다. Насколько я знаю, в России, говорят, запрещено открытое проповедование. 우리 또한 복음을 전해야 할 텐데 어떻게 해야 할까요? Как же нам быть? Мы же должны проповедовать. 길거리에서 전도지를 나누어 주며 복음을 전하지 않을지라도 할 수 있는 전도가 있습니다. Есть такая форма проповедования, которая, да, вот, ведется не обязательно при широком, ну, обозрении людей. 이것은 전도지를 나눠주는 것보다 더 중요한 가장 중요한 전도입니다. Эта форма гораздо важнее и эффективнее проповедования, чем раздавать карточки проповедования. 그것은 바로 우리가 먼저 빛 가운데 있는 것입니다. Это прежде всего, чтобы верующие были во свете. 그 빛 가운데 있어서 하나님과 정말로 사귀고 있는 것입니다. Вот пребывая во свете Божьем, мы имеем тесное общение с самим Богом. 하나님을 인격적으로 사귀는 사람이 하나님을 소개할 수가 있는 것이지요. Лишь только тот, который имеет личностное, живое отношение с Богом, может, конечно, говорить и, да, вот, возвещать о Нем. 이처럼 빛 가운데 거하여서 하나님과 사귈 줄 아는 사람이 전도하는 사람입니다. Человек, который, пребывая во свете, имеет тесное общение с Богом, по-настоящему может и проповедовать. 이것은 구체적으로 자신의 죄를 숨기지 않고 다른 사람을 비난하지 않는 것입니다. Это, если поконкретнее, да, не скрывая свои грехи, вот, не осуждая других, 그리고 우리 마음속으로부터 오는 그 진리의 빛을
다른 사람에게 비추어 주는 것입니다. направляет луч света, зажженного Богом, да, вот к людям. 모든 사람의 죄를 위하여 화목제물로 죽으신 예수 그리스도의 빛을 다른 사람에게 비추어 주는 겁니다. Да, с радостью, да, вот освещает вокруг себя этим светом, являющимся Иисусом Христом, отдавшим себя в жертву. 그래서 우리가 형제와 이웃을 사랑하는 것입니다. Это значит для нас проявлять любовь Христову к братьям и к ближним. 우리 요한복음 13장 35절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе Иоанна 13, 35. «Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою». Аминь. 아멘. 주님은 우리가 서로 사랑하면 모든 사람이 우리가 주님의 제자인 줄 알게 되리라라고 약속하셨습니다. Господь обещает нам, что если мы будем любить друг друга, то все увидят, что мы Его ученики. 이것은 우리가 서로 사랑함으로써 주님이 우리와 함께 계신다는 것을 모든 사람이 알게 된다는 것입니다. Видя, как мы любим друг друга, люди поймут, что Господь с нами. 우리가 서로 사랑함으로써 우리와 주님이 서로 사귐이 있게 되리라는 것을 말하는 것입니다. Когда мы любим друг друга, это и есть общение с Господом. 만일 우리가 사랑하면 우리가 주님을 알고 주님도 우리를 아는 관계가 될 것입니다. Это такое благословенное отношение, где, когда мы знаем, когда мы любим друг друга, то Господь знает нас, и мы знаем Его. 만일 우리가 사랑하면 하나님의 살아계심을 항상 느낄 수 있을 것입니다. Если мы любим друг друга, то мы сможем всегда ощущать на себе живое присутствие Бога. 그래서 하나님이 함께 하심으로 그것으로 인해서 기쁨이 넘쳐나게 될 것입니다. А когда Бог с нами, то радость обеспечена. 이러한 사귐이 우리로 하여금 구원의 확신에 이르게 하는 것입니다. Именно вот такое общение ведет нас к уверенности в своем спасении. 여러분, 하나님과 사귐이 있어야 기쁨이 넘치게 됩니다. Друзья, необходимо общение с Богом, чтобы иметь радость в себе. 그냥 머리로만 아는 것이 아니라 진정으로 인격적으로 사귐이 있어야 구원의 확신이 임하는 것입니다. Уверены в спасении тогда, когда мы не просто знаем головою и умом своим Бога, а именно имеем тесное личностное взаимоотношение с самим Богом. 그러려면 빛 가운데 있어야 합니다. И поэтому всегда мы должны ходить во свете. 자신의 죄를 숨기지 않아야 합니다. Для этого мы не должны прятать свои грехи. 다른 사람을 정죄하지 않는 사람이 되어야 합니다. Не должны мы судить других. 그리고 그 진리의 빛으로 다른 사람을 사랑할 수 있어야 합니다. И обязательно мы должны любить всех светом истины, который зажегся в нас. 모든 사람의 죄를 위하여 죽으신 예수 그리스도의 그 빛을 우리 속에서 항상 나타낼 수 있어야 합니다. Мы должны всегда проявлять вот этот свет Иисуса Христа, да, вот данного нам Богом. 그러면 우리 안에 정말로 기쁨이 넘쳐나게 될 것입니다. Тогда радость совершенная будет всегда в нас. 바라기는 우리 모두 성도가 이러한 빛 가운데 행해서 하나님과 정말 인격적으로 사귀는 자가 될 수 있기를 소망합니다. Я искренне желаю всем нам, чтобы мы все ходили во свете и, конечно, имея тесное, живое общение с Богом, доставляли радость и себе, и людям. 그래서 기쁨이 넘치는 성도가 될 수 있기를 소망합니다. Я желаю, чтобы в самом деле мы были все такими верующими, которые преисполнены этой радости. 그래서 구원의 Аминь. 확신에 이를 수 있기를 소망합니다. И тогда вы будете всегда иметь уверенность в своем спасении. Аминь. 아멘. 기도하겠습니다. Молитва. 하나님 아버지 감사합니다.
Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 우리를 부르시고 우리를 만나 주시고 또 빛 가운데 있을 수 있도록 인도해 주셔서 감사합니다. Ты, Господи, призвал нас ко спасению. Ты, Господи, открыл себя в полноте Божьей, как Отец Небесный. И сейчас, Господь, Ты ведешь нас к уверенности спасения. Благодарим Тебя. 하나님 아버지, 우리가 항상 진리의 빛 가운데 있게 하여 주시옵소서. Отче, помоги, чтобы мы, Твои дети, всегда пребывали во свете истины. 그래서 그 빛 안에서 나의 죄를 숨기지 않게 하여 주시옵소서. И через хождение во свете не скрывали грехов своих. 그래서 겸손한 마음으로 남을 용서하고 또 비난하지 않는 성도가 되게 하여 주시옵소서. И, будучи смиренными христианами, не судили других и не критиковали людей. 그 빛 가운데 모든 사람을 사랑할 수 있게 하여 주시옵소서. Помоги, Господи, чтобы мы, как дети Твои, всегда любили людей, ходя во 우리 свете Твоем. 우리가 사랑할 때마다 하나님의 은혜가 넘치게 될 줄로 믿습니다. И когда мы имеем настоящее общение с Тобою, то мы будем полны всегда радости. 우리가 줄 때마다 하나님의 은사가 넘치게 될 줄로 믿습니다. Мы верим, когда мы раздаем эту любовь, Господи, когда мы, Боже, показываем миру свое общение с Тобою, то будет, Господи, радость. 오늘도 서로 섬길 때마다 하나님의 섬김의 발이 우리에게 나타나게 하여 주시옵소서. Господи, благослови, Боже, наше служение друг другу и руками, и ногами, и сердцами. 하나님과 사귐의 기쁨이 넘치게 하여 주시옵소서. И пусть такое служение и общение всегда, Господи, преисполняет нас радостью. 감사하며 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘.